Говорит Москва. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. На земле безжалостно маленькой жил да был человек маленький. У него была служба маленькая и маленький очень портфель. Получал он зарплату маленькую, и однажды прекрасным утром постучалась к нему в окошко небольшая, казалось, война. Автомат ему выдали маленький, сапоги ему выдали маленькие, каску выдали маленькую и маленькую по размерам шинель. А когда он упал, некрасиво, неправильно, в атакующем крике вывернув рот, то на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост. Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины. Над ширью пашины полей и у берез и тополей. Спросите вы у тех солдат, что под березами лежат, и вам ответят их сыны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Не только за свою страну солдаты гибли в ту войну, а чтобы люди всей земли спокойно ночью спать могли. Спросите тех, кто воевал, кто вас на Эльбе обнимал, мы этой памяти верны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Да, мы умеем воевать, но не хотим, чтобы опять солдаты падали в бою на землю горькую свою. Спросите вы у матерей, спросите у жены моей, и вы тогда понять должны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Поймет и докер, и рыбак, поймет рабочий и батрак,
поймет народ любой страны. Хотят ли русские войны? Было училище, форма на вырост, стрельбы с утра, строевая зазря. Полугодичный ускоренный выпуск, и на петлице два кубаря. Шел эшелон по протяжной России, шел на войну сквозь мелькание берез. Мы разобьем их, мы их осилим, мы им докажем, гудел паровоз. Станции, как новгородская веча, мир, где клокочет людская беда. Шел эшелон, а навстречу лишь санитарные поезда. В глотку не лезла горячая каша, полночь была как курок взведена. Мы разобьем их, мы им докажем, мы их осилим, шептал лейтенант. В тамбуре, маясь на стрелках гремящих, весь продуваемый сквозняком, он по дороге взрослел, этот мальчик. Тонкая шея, уши торчком. Только во сне, оккупировав полку, в осатанелом табачном дыму, он забывал обо всем ненадолго и улыбался. Снилось ему что-то распахнутое и голубое, небо, а может, морская волна. «Танки!» И сразу истошное: «К бою!» Так они встретились, он и война. Воздух наполнился громом, гуденьем. Мир был изломан, был искажен. Это казалось ошибкой, видением, странным чудовищным миражом. Только видение не проходило. Следом за танками у моста пыльные парни в серых мундирах шли и стреляли от живота. Дыбились шпалы, насыпь качалась. Кроме пожара не видно низги, будто бы эта планета кончалась там, где сейчас наступали враги, будто ее становилось все меньше. Ежась от близких разрывов гранат, черный, растерянный, онемевший, в жестком кювете лежал лейтенант. Мальчик лежал посредине России, всех ее пашин, дорог и осин. Что же ты, взводный? Докажем, осилим. Вот он, фашист, докажи и осиль. Вот он, фашист, оголтело и мощно воет его знаменитая сталь. Знаю, что это почти невозможно. Знаю, что страшно. И все-таки встань. «Встань, лейтенант! Слышишь? Просят об этом, вновь возникая из небытия. Дом твой, пронизанный солнечным светом, город, отечество, мама твоя. Встань, лейтенант!» Заклинают просторы, птицы и звери, снега и цветы. Нежная просит девчонка, с которой так и не смог познакомиться ты. Просит далекая средняя школа, ставшая госпиталем с сентября. «Встань! Чемпионы двора по футболу просят тебя, своего вратаря. Просит высокая звездная россыпь, горы, излучина каждой реки. Маршал приказывает и просит. Встань, лейтенант! Постарайся, смоги». Глядя значительно и сурово, вместе с землей и морем скорбя, просит об этом крейсер «Аврора», «Тельман» об этом просит тебя. Просят деревни, пропахшие гарью. Солнце, как колокол, в небе гудит. Просит из будущего «Гагарин». Ты не поднимешься, он не взлетит. Просят твои нерожденные дети. Просит история. И тогда встал лейтенант и шагнул по планете, выкрикнув не по уставу: «Айда!» Встал и пошел на врага, как вслепую. Сразу же сделалась влажной спина. «Встал, лейтенант!» И наткнулся на пулю, большую и твердую, как стена. Вздрогнул он, будто от зимнего ветра. Падал он медленно, как нараспев. Падал он долго. Упал он мгновенно.
Он даже выстрелить не успел. И для него наступила сплошная и бесконечная тишина. Чем этот бой завершился, не знаю. Знаю, чем кончилась эта война. Ждет он меня за чертой неизбежной. Он мне мерещится ночью и днем. Худенький мальчик, всего-то успевший встать под огнем и шагнуть под огнем. А над домом тучи кружат, ворожат. Под землей цветущие, павшие лежат. Дождь идет над полем, родную землю поет. Мы про них не вспомним, и про нас не вспомнят. Не вспомнят ни разу, никто и никогда. Бежит по оврагу мутная вода. Вот и дождь кончился, радуга как полымя. А ведь очень хочется, чтоб и про нас помнили. Дымилась роща над горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое. Из 18 ребят, как много их друзей хороших, лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Есть на свете два человека, которые имеют к этой песне прямое отношение. Они живы, товарищи. Они сегодня среди нас. Это те двое из 18 ребят, которым посвящена эта песня. Это Константин Николаевич Власов, гвардии сержант. Приехал он из Новосибирска. И Герасим Ильич Лапин из Донецка. Эта песня не только наша, не только композитор Баснера и поэт Матусовского. Она принадлежит всему советскому народу. И мы как на фронте, по-братски, делим эту песню для всех наших воинов. Дело в том, что в 43-м году под маленьким городом Бетлица прорвались в тыл врага 18 воинов-сибиряков из 139-й дивизии, которой командовал тогда генерал Кириллов. Эти солдаты отвлекли огонь на себя и дали возможность дивизии подготовить новое наступление. Но 16 из них осталось навеки под безымянной высотой. Только чудом уцелели двое. Лапина оглушила снарядом и засыпала землей под кустом, а у Власова была очень трудная судьба – ранение, плен, побеги с плена через разобранный пол идущего вагона. О жизни Власова, в общем, можно было бы написать книгу. Мы с композитором Вениамином Баснером посвятили ему и его товарищам нашу песню. Мне кажется, Михаил Львович, что лучше всего об этом говорит сама песня и ее исполнитель Юрий Гуляев. Дымилась роща под горою,
с ней горел закат. Нас оставалось только трое. Из 18 ребят, как много их друзей хороших, лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Светилась, падая, ракета, как загоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда, он не забудет, не забудет. А так ясные те. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Часто снятся все ребята, друзья моих военных дней, землянка наша в три наката. Сосна сгоревшая на ней, как будто вновь я вместе с ними стою на огненной черте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Нет, это не заслуга, а удача стать девушке солдатом на войне. Когда б сложилась жизнь моя иначе, как в День Победы, плохо было б мне. С восторгом нас, девчонок, не встречали. Нас гнал домой охрипший военком. Так было в 41-м. А медали и прочие регалии потом. Смотрю назад в продымленной дали. Нет, не заслугой в тот зловещий год, а высшей честью школьницы считали возможность умереть за свой народ. Так случилось, что я закончила школу 21 июня 41 года. 22-го должна была уехать на каникулы на Кавказ, в Геленджик. И вот в 12 часов черная тарелка репродуктора объявила: война. Все перевернулось. Ну, я, как многие мои товарищи по поколению, не была исключением. Хотела пойти добровольцем в армию, но не хватало лет до призывного возраста. И поэтому сначала я была просто сам дружинницей, была под Москвой.
отступала вместе с нашими до Можайска. Так началась моя фронтовая жизнь. То есть я ушла из детства в грязную теплушку, в эшелон пехоты, в санитарный взвод. Дальние разрывы слушал и не слушал, ко всему привыкший. 41-й год. Я пришла из школы, в блиндажи сырые, от прекрасной дамы в мать и перемать, потому что имя ближе, чем Россия, не могла сыскать. Ну, действительно, так это и осталось на всю жизнь. Имя ближе, чем Россия. И сколько бы лет ни прошло, все вспоминаю. Качается рожь несжатая, шагают бойцы по ней. Шагаем и мы, девчата, похожие на парней. Нет, это горят не хаты, то юность моя в огне. Идут по войне девчата, похожие на парней. Стоит средь лесов деревенька, жила там когда-то давненько, жила там когда-то давненько девчонка по имени Женька. Мальчишечье имя носила, высокие травы косила, высокие травы косила. Была в ней веселая сила, завыли стальные бураны, тень крыльев легла на поляны, тень крыльев легла на поляны, и Женька ушла в партизаны. В секрете была и в засаде, ее уважали в отряде, ее уважали в отряде, хотели представить к награде. Фотография в школе, в улыбке ни грусти, ни боли, в улыбке ни грусти, ни боли. 16 ей было не боль. Когда-то давненько, жила там когда-то давненько девчонка по имени Женька.
на огромной планете. Ночью над речкой четыре огня. Это отсюда, давно на рассвете, ты проводила в дорогу меня. Вижу тебя побледневшей строгой, скорбные руки и белый платок. Помню, сказала ты мне на дорогу, не остуди свое сердце, сынок. Тихо река мне тогда повторила, чистое поле вдали повторила, редкой береза качну повторила, не остуди свое сердце, сынок. Эти слова позабыл я до срока, сколько я видел снеговой дождей, сколько я встретил на разных дорогах добрых людей и недобрых людей. Все в этом яростном мире непросто, вот уже мне забелило весок. Вспомнил я вдруг обжигающе остро, не остуди свое сердце, сынок. Тихо река мне опять повторяет, чистое поле вдали повторяет, веткой бьет. Не остуди свое сердце, сынок. Небо я лес, замерзал я под снегом, я лишь живой выходил из огня. Вот и зажглась запоздалая нежность, словно подснежник в душе у меня. Блудный твой сын, твой мальчишка упрямый, ходит по свету в одну на вторую. Ходят по свету слова твои, мама, не остуди свое сердце, сынок. Тихо река опять повторяет, чистое поле вдали повторяет, веткой бьется, качнув повторяет, не остуди свое сердце, сынок. Ходят по свету слова твои, мама, не остуди свое сердце, сын. Я не видал родных дедов, и видеть мог едва ли. Все до рождения моего они поумирали. Но я не обделен судьбой, я все равно счастливый. Был рядом дед, пусть не родной, но горячо любимый. Он был не русский, из армян, с деревни, из народа. Агван Тиграныч Григорян, 26-го года. Он был герой и ветеран, такой, что прямо с книжки. Для всех. А я ему кидал за шиворот ледышки. Я про войну все с детства знал. Ведь дед без всякой лажи мне каждый день преподавал с тарелкой манной каши. Все было так. Он мирно пас овец у Арарата. И вдруг взяла, пошла на нас немецкая армада. Чтобы ни русских, ни армян здесь не было в природе. Но тут подъехал дед Агуан, и он был резко против. Подъехал, правда, не один. Стекались, словно реки, туда и тысячи грузин, казахи и узбеки. Разноязыкую толпой они в окопы сели, и в тех окопах всей гурьбой мгновенно обрусили. Вместо овец на этот раз другие были звери. И дед в прицел свой тигра пас, крутил хвоста пантере. По-русски с ним общение шло сперва не идеально, но фразу «башню сорвало» он понимал буквально. Я с дедом мог тарелки три съедать той самой каши, внимая, как они пошли на запад пешим маршем. И как всегда, в который раз в итоге накидали. А дальше шел такой рассказ, как в слезном сериале. Берлин, апрель, земля дрожит, снаряды, пули градом. И дед по улице бежит с трофейным автоматом. Кругом разбитые дома, как гор кавказских гребней.
С собой где-то 5 гранат. Вдруг глядь, на куче щебня. Лежит, скулит от страшных ран. Один, как щепка в шторме. Такой же, как он, пацан. Но лишь в немецкой форме. И тычет деду на окно. Руками объясняет, что он у дома своего лежит и помирает. Что там родители его. Что он берлинский, местный. Его войной домело до своего подъезда. И дед поверх своих поклаж, хоть был не сильный самый, взвалил его и на этаж, туда, где папа с мамой. Где взрывом балку повело, где теплится лампада. Встречайте фрау своего, немецкого солдата. Дед, говоря про этот миг, вдруг сразу изменялся. Про страшный материнский крик, про то, как там остался. Как в кухне, где горел шандал, воды ему нагрели. Как с грязью ненависть смывал за годы и недели. Как спал на белых простынях среди войны и ада. И видел сны о мирных днях в долине Арарата. Как утром снова он пошел к победной близкой дате, услышав сзади «Данкишон», ответив ему «Прощайте». Тут я перебивал всегда. Дослушивал едва ли. «Дедуня, что за ерунда? Давай, как вы стреляли. Давай, как ты горел в огне, чуть не погиб на мине. Неинтересно было мне про простыни в Берлине». Но дед что-то замолкал, шел за добавкой каши. И кашу снова в рот толкал, чтоб стал быстрее, а старше. Его уж нет, а я большой. И вдруг я докумекал. В тот день был самый главный бой за звание человека. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ни ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Эта радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость с
со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы, День Победы, порохом пропах. Это праздник с седлою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.